Жили-были три брата. Юхаби, Юскаби и Юркаби. Двое старших день-деньской работают, не улыбнутся, не усмехнутся, словечко не промолвит. А третий брат, хоть не отстает от старших в работе, то рассмеется, то песенку споет, то спляшет, то сказку расскажет. Вот как-то поехали братья в лес за дровами. Целый день лес валили, бревна пилили, дрова кололи. К вечеру проголодались, хотели костер разжечь, варево сварить. И тут только хватились, огниво дома забыли. А кругом темным-темно, лес стеной стоит. «Пойду огня поищу», — сказал старший брат Юхаби. Пошел он по лесу, дошел до высокого дуба, взобрался на его вершину и видит далеко-далеко, где заря пробуждается, огонек светится. Спустился Юхаби на землю и пошел в ту сторону. Долго шел. И вот, наконец, перед ним костер горит, а у костра старичок сидит. Сам с ноготок, борода по земле стелится. Говорит Юхаби: «Эй, дед, огня!» «А ты сначала сказку расскажи, да спляши, да песенку спой», — говорит старичок. «Вот еще, что ж я, дурак, на сказки да на пляски да на песни время терять». «Ну что ж, коли так, не дам я тебе огня, да и гореть он у тебя не будет», — промолвил старичок и исчез, будто его и не бывало. Поник головой Юхаби и вернулся к братьям ни с чем. Пошел тогда искать огонь средний брат Юскаби. Влез на вершину высокого дуба, увидел далеко-далеко огонек блестит и зашагал к нему через весь лес. Дошел до костра, видит, старичок сидит. Сам с ноготок, борода по траве стелется. Говорит Юскаби: «Эй, дед, дай огня». «А ты сначала сказку расскажи, да спляши, да песенку спой», — отвечает старичок. «Вот еще, что я, дурак, на сказки да на пляски да на песни время терять». «Ну что ж, коли так, не дам я тебе огня, да и гореть он у тебя не будет», — промолвил старичок и исчез, будто его и не бывало. Поник головой Юскаби и вернулся. Пошел тогда за огнем младший брат Юркаби. Дошел до высокого дуба, взобрался на его вершину, огляделся и видит далеко-далеко, где заря с зарей встречается, жаркий костер пылает. Спустился он с дуба и не пошел, побежал к пылающему костру. Видит, возле него старичок сидит. Сам с ноготок, борода по траве стелется. Поклонился ему Юркаби и говорит: «Рад тебя видеть, дедушка. Как живешь, можешь? Доброго тебе здоровья». «Спасибо на добром слове, внучек», — отвечает старичок. «Живу, пока можется. А ты куда идешь? Что ищешь?» «Пришел я к тебе, дедушка, огонька попросить». «А ты сначала сказочку расскажи», — говорит старичок. Юркаби просить не надо, сам рад стараться, давай сказку сказывать. Слушал старичок, слушал и говорит: «Хорошо ты сказываешь, а можно и лучше. Слушай».
Взмахнул старичок рукой, и пронесся по лесу ветер. Загудели дубы, зашуршали листья, трава на земле зашелестела, зажурчала речка, всяк свою сказку сказывает. Слушает Юркаби, наслушаться не может, каждое слово ему понятно, все сказки на душу ложатся. Хочется ему и плакать, и смеяться, забыл даже, зачем к старичку пришел. Досказали свои сказки дубы и листья, примолкли трава и речка, затих ветер. Очнулся Юркаби, говорит ему старичок: ну, а теперь, внучок, спляши. Юркаби просить не надо, сам рад стараться, давай плясать. Смотрел старичок, смотрел и говорит: хорошо ты пляшешь, а можно и лучше. Смотри. Взмахнул он рукой, и со всех сторон слетелись к нему комары и мошки, жуки и букашки, бабочки и стрекозы. Вьются над пылающим костром, кружатся в затейливой пляске. Засмотрелся Юркаби на них, глаз оторвать не может, и до того весело стало ему, что забыл даже, зачем к старичку пришел. Окончили свою пляску мошки-букашки, улетели. Очнулся Юркаби, говорит ему старичок: а теперь песенку спой. Юркаби просить не надо, сам рад стараться, запел песню. Слушал старичок, слушал, потом говорит: хорошо ты поешь, а можно и лучше. Слушай. Взмахнул старичок рукой, и со всех сторон слетелись к нему птицы, соловьи и синицы, пеночки и чижи, ласточки и скворцы, горлицы и журавли. Закричали они, защебетали, всяк свою песенку поет. Слушает Юркаби, наслушаться не может, все ему песни на душу ложатся, то ему плакать хочется, то смеяться, позабыл даже, зачем к старичку пришел. Спели птицы свои песни и улетели. Очнулся Юркаби, видит, в руках у него пылающий огонь, а старичок исчез, будто его и не бывало. Возвратился Юркаби к братьям, принес им огонь, свет и тепло, принес всем людям сказки, пляски и песни, каких еще никто не знавал, а с ними красоту, радость и веселье.